От коли навколо тебе дуже багато принцес, навіть того не захочеш, або станеш принцем, або королем, або просто ну, мною. Мені заздріть сьогодні. Я в колі ось таких прекрасних дівчат. Покажіть, будь ласка, одні принцеси і одна цариця у нас в гостях це Альбіна Богун. Насправді в Україні починається е, найкрупніше дитяче шоу, яке називається Котра з них цариця. І ви її, її режисер. Так, эти выставы, шоу, этого, або проєкту. Рассказывайте, откуда такая идея. Идея возникла очень нелегко. У нас проходил проект «Таланты столицы». «Таланты столицы», где это всеукраинский украинский проект, где представлены очень многие номинации для того, чтобы детки могли показать свои все таланты, это и вокальные, и хореографические, и театральные таланты. И, естественно, у нас есть такое движение в Украине, как модельное. Когда детки очень все в детстве хотят сказки, и мы эту сказку им подарили. Почему царица? царица? Потому что э, царицами становились немногие. Только самые умные, самые красивые, самые талантливые. И прямо с малочку. И прямо с малочку. Они учились этому. И поэтому девочки именно стремятся быть такими. И сейчас... Вот они растут к этому для того, чтобы стать. Взрослую жизнь они у нас еще увидят настоящую, а в детстве можно побыть и царицей. Слушайте, ну я бачу нашу тут и украинскую Роксолану, и не фертите. Расскажите про костюмы, расскажите. Роксолана, к сожалению, у нас нет. Роксолана у нас а, в этом... мая. Не Она Боже, у нас в этом году а? сезон в Турции открывает. А, На, следующ... На следующий данных. год обязательно приедет наша Роксолана mm -hmm. до нас. А в этом году у нас представлена царица Екатерина. Царица Клеопатра и морская царица. Вот такие девочки замечательные, красивые костюмы выбрали, и они сейчас о себе расскажут. Екатерина, так. расскажи о себе немножечко. Катя, царица Екатерина. Вот. Екатерина. Во Франции меня назвали Екатерина Великий, великий, в мужском роде. Екатерина Великая заслужена ли? Не только думая за достижение в моем правлении, но и за личную цену, что я заплатила. Я хотел бы сейчас впасть додолу, но не могу. Так, расскажи про себя. Я Клеопатра, дочь богов, известней нет царицы. Египет мне служить готов и воля покориться. Я очень властна и сильна, враги меня боятся. Но лишь любовь, а не война заставят мир меняться. Иди вперед к своей мечте и к истине единой. Таков приказ он дан тебе царицу всесильной. Девчата, ну, питаю не как фараона, быть. я просто такой, знаете, из людей, просто Руслан. Пытаю вас, а який ваш найголовніший талант совпадает с вашим образом? От без заготовок скажите, просто. Мне подходит Екатерина, потому что я, как и она, люблю петь, танцевать, увлекаюсь актерским мастерством. Угу. Очень Клеопатра. властная. Да. Да? Клеопатра она сама по себе очень властная. Она правила, она с собой гордая, но в то же время и она все понимает и она не слишком наглая. Может это со мной и связано? Девчата, вот с такими рисами царскими можно сказать, чьи вы находите спильную мову здесь своими сверстниками? Эм, я могу сказать, что не очень, потому что не, ага, некоторые не дети могут завидовать и просто как бы я ну я модельным агентством занимаюсь очень много и ну как бы на меня могут смотреть с коса mm. вот а, а ты это так и есть или тебе так и есть у меня на самом деле тоже когда я сказала что я хожу в модельное агентство все на меня тоже как сказала Луиза, начали смотреть с коса просто я не знаю я как-то В той день виділилася. Я, відповідно, ну, я, дуже от мало хожу, тільки перший рік тут вот, вже буде починатися. Мені дуже подобається здесь. От бачиш, говорили. ти як справжня mm -hmm. дівчинка, розповідаєш, розказуєш, як цариця, до речі. А, пані Альбіне, і наостанок у нас сьогодні буде така тема, а, яку ми будемо обговорювати з привідним експертом-психологом про те, що в наші часи діти дуже рано дорослі. Ажіть, будь ласка, а чи варто їх підженати? Я думаю, что наш век и наш мир, он свое берет, потому что мы тоже отличаемся от наших родителей, от наших бабушек и дедушек. Сейчас до того все быстро развивается, что детки должны идти в ногу со временем и должны много, многое знать, многое понимать для того, чтобы наш мир сделать еще лучше в будущем. Возможно, наши внуки и правнуки будут намного больше знать, уметь в детстве, нежели уже эти дети. Поэтому это нормальный процесс. Режиссер проекту разных цариц» Альбина Богун, если вы видите, что ваша детина может занять место Ці компанії, будь ласка, приємно проект всеукраїнський, українські. в наступному году весною. Обращайтесь і ми обов'язково вашому рібенку допоможемо проявити свої таланти на сцені міста Києва. А дорослим ми допоможемо зорієнтуватися в дитячому фантазійному просторі. Далі у нас буде експерт. Незабаром дочекайтеся і готуйте свої питання. Батькам дуже раджу подивитися. А поки ще про те, що 9 квітня 90-го року Том Джонс виграв суд і 2,5 мільйона доларів. у рекламной агенції, яка використала голос, схожий на його. Про голос півака, якого знає весь світ. Далі в музиці «Сніданку» з Марією Бурман.